Впервые специалисты Министерства природных ресурсов и экологии Свердловской области проводят заседание коллегии за пределами Екатеринбурга. На этот раз местом для встречи выбран музейный комплекс «Северская Домна». На повестке сегодняшнего выездного заседания сразу несколько вопросов. В их числе и обсуждение проблемы загрязнения Северского пруда. Проблема загрязнения Северского пруда стоит очень остро, и для меня она стоит как из первоочередных задач решения этой проблемы. Поэтому мне бы хотелось услышать от данных предприятий их видение решения этой проблемы, их действия, которые они предпринимают, и совместными усилиями выработать, понять, какие мероприятия необходимы для приведения Северского пруда в нормативное состояние. Министр природных ресурсов и экологии Свердловской области Алексей Кузнецов не скрывает, что сегодня единственный вариант привести водоем в прежнее состояние – это строительство станции нейтрализации и перекачки вод, подобно той, что работает в Кировограде. Но для этого необходимо провести дополнительные исследования. К тому же, по словам министра, это мероприятие достаточно затратное. По деньгам станция перекачки стоит 25 миллионов, в деньгах, грубо говоря, 2012 года, и содержание всего этого хозяйства тоже порядка 60-70 миллионов в год. Вопрос загрязнения Северского пруда сегодня волнует и руководство градообразующего предприятия. Управляющий директор Северского трубного завода Михаил Зуев в начале своего доклада проинформировал собравшихся о том, как на заводе ведутся мероприятия природоохранной деятельности. В частности, он отметил тот факт, что сегодня 15% от всех инвестиций вкладывается именно в решение экологических проблем. Так, в результате реконструкции электросталеплавильного цеха общий валовый выброс сократился на 60%, удельные выбросы на 67%, объем сточных вод сокращен на 45%. Полным ходом продолжается и реконструкция трубопрокатного производства. В рамках проекта планируется строительство новых оборотных систем, это идет уже. Будут введены в эксплуатацию ряд локальных очистных сооружений, строятся финишные очистные сооружения с выпарными установками. Для охраны атмосферного воздуха предусмотрено внедрение комплекса современного газоочистного оборудования. В результате внедрения современных природоохранных технологий мы предполагаем, что при увеличении производства труб в 1,6 раза мы сохраним на существующем уровне установленные для завода нормативы предельно допустимых выбросов. В области охраны водных объектов также достигнуты серьезные результаты. К примеру, существенно снижено загрязнение по алюминию, железу, нитритам, фосфору и хлоридам. А вот ситуация с ухудшением качества воды в Северском пруду не позволяет сегодня использовать ресурсы водохранилища для трубного производства. По словам Михаила Зуева, высокое солесодержание прудовой воды приводит к преждевременному выходу из строя технологического оборудования. В общем, вопрос загрязнения Северского пруда с каждым днем все актуальней. И решить его можно только совместными усилиями руководства градообразующего предприятия, Министерства природных ресурсов и правительства области. Татьяна Усынина, Александр Полищук. Новости нашего города.